Ну да, все такое интересное. Тебе предлагали, ты хотел евро. Те баксы не понравились. Ты взял и ушел. Ну теперь все, жди другой партии, через две недели будет, после нашего выезда. Потом ну, оплата тоже не гарантировали, что в евро. А ты там типа по курсу теряю, по курсу теряю. Ну вот жадность разгубила сгубила. Что сделать? Мне, пацаны, я работаю за нормальные деньги. Вы, если хотите, там запуглите за какие-то люди. Мне неинтересно. Не, ну, не пейся, совесть имей, слушай, у нас открытый канал, ты, блин, даешь информацию, какого хрена, извини меня. Это для ну, 400 баксов в сутки не деньги, что ли? Да, я просто... <coughs> ты знаешь, что ты даешь, ладно, как я тугры, я бы а ну скажи. Ой, а по-моему, в Монголии, если я не ошибаюсь не поставили, вы что, совсем сдурели? Я тут такие вещи рассказываю, блин. Да, модераторы, поставьте пароль, но ну, это фигня получается, хоть предупреждайте. Точно, точно, пароль-то не поставили, а ты трепишься. А тугрики и менги, это в Монголии, насколько я помню. О, а за двухсотых пошли Тоже вам или нет? Да, да, это не, не по штуцеру. Короче, ну, блин, видишь, пароля нет. Короче, ну ладно, по 800. Нет, а ну, подожди, есть запасной канал, ты он гонишь, Леша? Давай так, а во-вторых, по штуке так раз уж началось никуда. А, понял, да, только начали валить, блин, уже по 800. Я думаю, за недельку уже по 600 давать будет. Опять раздели, блин. Ну, по штуке давали, когда мало людей желающих было. А сейчас там столько, что не хватает. Реально. Патронов валом, а вадом, вот именно со столами проблема. Чтобы точный бой был там, все дела. Поэтому уже цену скинули, потому что нужно было много, ну, большое количество народу. Ну, сегодня оптом принял и по 800. Ребята, ну, Коломайский же червянчик дает. Давайте ну, там все зависит, где ленточка привязана. А не, начали начали. не, я не понял, что за базар. Кому вы сдавали? Там есть приемщики от Коломойского, они действительно нормально дают. А вы сдаете кому попало? Вот блин, у нас всегда вот сейчас такой период. Вот мы в ехали на заработки там в Европу, блин, по лесочках ходили, там, убивку собирали, а теперь с на восток поехали. Говорят, нормально. Мойского, они действительно нормально дают. А вы сдаете кому попало. Вот, блин, вот, у нас всегда вот ну, сейчас такой период. Год назад все ехали на заработки там в Европу, блин, по лесочках ходили, там, битву собирали, а теперь все на восток поехали. Говорят, нормально зарабатывают. Ну, просто США сразу сдают. Зачем нам Коломозов? Да не, пацаны, Коломойского ну, нужно раненых лечить или живых вести, охранять их. А, проще завалить десяток, то же самое, на месте, никуда не катаясь. Потом Коломойский, у него там дисциплина требует, пока их проверят, что это именно те, там, наши сидели по дня два, пока проверку проходили. А тут все вольнул пучок, блин, бабки сразу отлистали, и все. Полная работа, мы то же самое, без езды. что, ну, там, в принципе, вот так вот и в принципе, больше на засечек на прикладе намного, да, и на месте сидишь, никогда не ездишь, и делаешь, что хочешь, красота, блин. А, пацаны, я это, короче, завтра координаты вам скидываю, сегодня вечером, координаты на смс -кой. я собираю завтра, короче, бус будет с прицепом для этих самых сепараторов дохода. И, короче, завтра выезжаем, потому что я чувствую, что вот так, если пойдет, блин, мы доедем туда опять, все переловят, никто из нас. Да, блин, представь, при представь, Последний раз, блин, картера затолпал, смывать от укрови, блин. Нам было перекупить. Вот он да, вам да, тут сделал на воротю хороших. Очень классный человек. Короче, пацаны, парадачи идут по штуке 200. Я десяток набрал, всех жду, пока породы отрастут, потом влез. Не, ну да, Коломойский больше трехсотых берет, чем двух Двухсотые почему-то ему не нравится. Короче, ребята, сегодня она сейчас звонила, мой знакомый, двоюродному брату, он где-то там под Донецком. Короче, они шли колонной, и как все обычно эти придурочные бабки там, эти деды заблокировали, какая-то молодежь пьяная. Ну и стоят там, заблокировали, ну, перекрыли дорогу и снимают камеры. Это реальная история снимают а они камеры, типа, что тебе делать будет? Выходит меня командир. И такой говорит, делай как я. Достает вот эта вот, ну, знаете, такая металлическая палка, ее стряхнула, она разложилась. И с криками, а у них там ни шевронов, ничего специального. И с криками, Россия победит, там Путин навсегда, там Россия вперед, короче, как и хера эту толпу. Те с камерами стоят и понимают, что реально не попали, потому что как это, Ще парадісти б'ють. Ну я ж кажу вам, що сьогодні б'їздили, то спринтер долго паза, накидали вниз, это правильно каже Віктор, що Керфером одмувається. Беріть при цепіки і зможе что с вони возити з сином. ну, с ограждением. ну, с братами высокими. Пишем лазать и чисто там например... Да не, Алекс, просто полиэтилен надо стереть, и все будет нормально, проверено. Я, Холмсон, вот той куш, что вас там стреляли в нем? То, что вы потом, потом там трупы накидали, везли и потом матюкалися, что потом кровь запросто, заманялась. То, да, то, что вы лохи, и вы не ображаетесь, а кто так трупаки позы? Как маленькие дети. А потім цей як трубний, він в краску а, просочується і потім такий запах стоїть поганий. А зараз ж жара та сонце. А я де, в мене є ну, холодильник, знаєш. Довга база. Там нормально накидав, включив нульову температуру, поки в 2-3 сутки. Нормально О, шо, не можу, так що, тримаються. Оно потом, ну, никуда не откидывается. Ни кефером кефиром не выйдешь. Оно в щели заходит, обоняет так, что просто ужасно. Ну, нам скажу, что короче, обшивцы хана полностью. А <серкнул> вот жалы, все, какой-то там местный, что с там сепаратором обвили, у него тоже был центр транзит, типа Меньше, конечно, но прицепом тоже забрали, так что коров возят, короче. Не знаю, пока что отдыхаем, может где-то под выходные поедем а еще раз, если будет зачем. Мужики, а вы там трубопровод потрусили? Там, да, они там паксы должны быть, там, короче. Золотые коронки с зубой там вырываются, там золото много, короче. Вот такое, там кольца, пальцы отрезаются, в снять кольцо, чтобы палец отрезать вообще там без проблем у меня так пацаны поднялись, короче, каждый где-то по пять зелени натрусил. Каждый где-то... Братва, да. золото, какие трупы, какие пальцы. На облаку надо начинать осваивать, поэтому давайте всеми вместе всей земли дружить и нюхать одуванчики. Добрый вечер, хлопцы. что на Антимайдан Донецк, там кипиш, они просят цей për nërë për kështë në bëjnë në rupën bila në ili e që e në në zrozën e apravdo.